На уроках музыки ученики обычно сначала знакомятся с творчеством детских композиторов. Детские песни обычно хорошо запоминаются и не надоедают при взрослении. Их можно слушать и слушать. Попросим горожан назвать главную песню детства. «Чебурашка». «В мыслях я навещаю». Знаете песню? Она уже... Сейчас, наверное, эту песню вообще не знают. «В мыслях я навещаю». «Пусть бегает неуклюжий». «Любимый праздник». Естественно, новогодняя песенка. «В лесу родилась елочка». «От улыбки станет всем светлее». «Я даже не знаю». «Пусть бегут неуклюже пешеходы по лужам, а вода по асфальту рекой». «От улыбки станет мир светлее». «Пусть мама услышит, пусть мама придет». Одна из самых популярных песен детства — «В лесу родилась елочка». Говорят, была написана в 1903 году.